Вот юбочку мы сделали. Теперь мы будем доделывать рукавчики. Здесь у нас сейчас крылышки, а мы ведь хотим фонарики. Значит, будем делать фонарики. Как мы их будем делать? Мы будем делать их белым цветом. Ну, как вставочка будет такая ажурная в фонарик. У нас вот тут вот по кругу было 28 петель. Сейчас мы присоединимся вот здесь к пройме и просто столбиками без накида наберем нам фонарик. Будет 30, или если 32 петли у вас получится, ничего страшного, можно 28, можно 30, можно 32. В принципе, это уже большого такого значения здесь не имеет. Поэтому, смотрите, присоединяемся. Так, и можно сразу же ввязать эту ниточку и будем просто набирать столбики без накида. И соединяемся в первый. Вот у меня получилось 32 столбика. Я здесь по кругу набрала. Вот у меня получилось 32. Так вот, видите, красиво. Наборный край такой. И смотрите, что мы сейчас делаем. Мы с вами это уже делали вот здесь. Сейчас тут сделаем точно такую же сеточку. Только будем вязать не столбики без накида, а будем вязать соединительный столбик. То есть берем 1, 2, 3, 4, пропускаем один столбик и сюда делаем соединительный столбик. 1, 2, 3, 4. Один пропускаем. И в следующий делаем соединительный столбик. 1, 2, 3, 4. Вот. Видно, да? Вот. Вот тут вот мы находимся. Вот этот пропускаем. А сюда вяжем соединительный столбик. Вот так вот это выглядит. Смотрите. Давайте сделаем по кругу самостоятельно. Вот смотрите, я по нашему рукавчику набрала уже вот такие вот петельки. Видите, арки получаются вот из 4 воздушных петель. И сейчас мы сделаем так же, как мы здесь делали внизу, 3 ряда. Вот один ряд мы уже, получается, сделали. Правильно? И еще 2 таких же. То есть переходим соединительной петелькой в следующую арку, вяжем 4. 1, 2, 3, 4 воздушные петли и соединительный столбик в следующую арку. 1, 2, 3, 4 и соединительный столбик в следующую арку. И вот так вот тоже здесь у нас было 3 и здесь провяжем 3. Вот это мы начали вязать второй, сейчас довязываете второй и еще третий. Вот смотрите, уже провязано 3, у нас получается 3 ряда вот такими арками, и пока что наш рукавчик выглядит как крылышко. Ну, сейчас все изменится. Кто-то, может быть, захочет, можете себе так оставить. А мы будем идти дальше к фонарику. Теперь что мы делаем? Теперь мы в каждую вот эту вот нашу арочку, в каждую, просто будем вязать столбик без накида. Вот смотрите, просто подходим к арке и провязываем столбик без накида.
Я вот посчитала. У меня получилось 15 столбиков. Правильно? Правильно. Ручки у нас, как мы помним, 14 столбиков. Значит, больше нам ничего здесь не нужно убавлять. Провяжем сейчас ряд просто столбики без накида. И сейчас сделаем замену цвета. Я хочу манжетик закончить красным цветом. И я сейчас подсоединю ниточку красного цвета. Провяжем уже красным. Все. И далее вяжем наши столбики красным цветом. Просто обвязываем наш фонарик. Вот смотрите, что у нас уже получается. У нас вот такой вот фонарик получается, видите, да? Вот. И здесь еще давайте 2 ряда провяжем, чтобы было красиво красненькое. То есть всего это у нас будет 3 ряда красного манжет состоять. Это мы сейчас вяжем второй ряд красным. И смотрите, первый, второй ряд, а третий ряд, который я говорила, мы сейчас сделаем так же, как вот мы сделали вот тут. То есть, что мы делаем? 2 воздушные петельки и столбик без накида. 2 воздушные петельки и столбик без накида. Вот у нас уже, смотрите, такое платье. Здесь у нас юбочка. Здесь у нас фонарики. Сзади у нас надо сделать сейчас обвязку и сделать одновременно петельки для пуговичек. То я планирую здесь 2 пуговички. Можно, конечно, при желании 3 сделать. Ну, мне кажется, 2 хватит. И сделаем обвязочку здесь воротничка. Ну, как для воротничка подготовим место. И вот в этих уголках, вот здесь, мы сделаем по убавочке, чтобы было более маленькое отверстие и более круглое для вывязывания воротника. Значит, что мы сейчас делаем? Мы подсоединяемся к нашему платью. Как всегда я это делаю. И столбик без накида сюда же. И просто обвязываем столбиками без накида
тех местах, где мы делаем подсоединение по столбикам. Идем и делаем обвязку. Просто столбиками без накида. И сейчас будем идти по вороту. Убавку здесь сделаем. Вот смотрите, мы пришли вот тут вот где у нас как треугольничек получается. Вот здесь мы сделаем убавку. Мы делаем вот так и вот так. И забрали. Далее вяжем в каждую петельку. Теперь смотрите, мы снова подошли вот где у нас такой как треугольничек получается. И здесь тоже сделаем убавку таким образом. Вытянули, вытянули и провязали 3 петельки. Далее вяжем как вязали, столбик без накида. И здесь у нас опять такая же штучка получается. Здесь мы ее тоже закроем. Здесь сделаем 2 петельки на уголку в одну. Я имею в виду 2 столбика без накида. Так, а на этой стороне сделаем сейчас петельку. Так, я нашла вот такие вот у себя пуговички маленькие. Ну и сейчас посмотрим, сколько нам. Ну, наверное, 3. Сейчас делаем 3 воздушные. Раз, два, три. И вот в этот столбик заправляем. И проверим сейчас, чтобы наша пуговичка пролезла в эту петельку. Все, пролазит. Если пролазит, значит все хорошо. Всегда проверяйте. И поехали далее. Раз, два, три. И вот сюда подсоединяемся. И далее вяжем обычную обвязку.
Это мы, значит, смотрите, мы сделали с вами эту ниточку, мы обвязали, можно ее уже убрать. Вот, сделали то, что мы хотели, обвязали. Нам осталось там потом пришить пуговички, а здесь сейчас будем делать воротничок. Так, вот смотрите, я сделала разметку для воротничка. Воротничок будем вязать белым цветом. Ну, вы там, может, не захотите, у меня белый. Теперь смотрите, как нам нужно сделать. Воротничок вяжется из двух половинок. Сначала вывязывается одна половинка, потом другая, и они вместе соединяются, обвязываются, чтобы было как одно целое. Я уже здесь выбрала серединку, вот где у меня эти воротнички будут встречаться. Видите, вы тоже так посмотрите, чтобы оно у вас было более-менее по центру, равномерно. Вот, может быть, и будет какая-то погрешность, но надо стараться, чтобы, ну, если вот у вас тут получится одна петелька, можно, чтобы была одна петелька. У меня вот не получается, чтобы было равномерно, у меня получается один воротничок. Часть здесь закончится, вторая часть воротничка здесь закончится. Вот, и здесь вот я высчитала, чтобы у меня вот от маркера до маркера, что здесь было одинаковое количество петелек. И теперь будем вывязывать. Я беру наш крючок, ниточку, и вот в эту петельку, которую я уже определила, сейчас подсоединимся. Воротничок вяжется поворотными рядами, ничего сверхъестественного нету. Смотрите, сейчас мы подсоединимся сюда, как я всегда это делаю. Воздушная петелька и столбик без накида в это же. Вот, мы подсоединились, и теперь просто вяжем наш первый ряд столбиками без накида, сколько вы отсчитали петелек. И вот моя последняя петелька, у меня 14. Так, вот эту ниточку мы сейчас сразу обрежем, чтобы она нам не мешала. Так. Так как мы вяжем поворотными рядами, мы делаем воздушную петельку, поворачиваем и вяжем назад тоже, и вяжем назад теми же самыми столбиками без накида. Вот этот вот обратный ряд, который мы пошли уже от центра, да, не довязываем здесь 2 столбика. Так, делаем воздушную петлю, поворот. И сейчас вяжем без изменения 3, 4, 5, 6 ряд. 4 ряда вяжем без изменения. Просто поворотными рядами, не меняя количество петель. Это вот сейчас мы вяжем 3-й ряд.
Вот, провязала 6 рядов. И мы сейчас находимся сзади платья. Видите? И это у нас будет 7 ряд. Делаем такую же самую воздушную петельку. Поворачиваем. И делаем убавку. Смотрите, как убавка делается. В петельку вытащили. Захватили ниточку, вытащили. У нас 3 на крючке. Сделали провяз. И далее вяжем столбиками без накида до следующего края воротничка. И не будем довязывать 2 петельки. Вот, вяжем. Вот смотрите, у нас остались 2 петельки. И мы здесь делаем точно такую же убавку. Взяли, вытянули. С этой петельки вытянули. Провязали вместе. Воздушная петля, поворот. Это мы провязали с вами 7 ряд. Поворот. И вяжем 8 ряд. Это у нас будет последний ряд. Делаем такие же убавочки. Так вот, убавка. Вяжем наши столбики без накида. И не довязываем 2 последние петельки для того, чтобы сделать последнюю убавку. Так, так, и убавка. Все, на этом эта часть воротничка у нас уже связана. Теперь нам нужно сделать то же самое с этой стороны. То есть точно так же набираем столбики без накида. Вот. Такое же самое присоединение, как всегда. Соединяемся. И столбик без накида сюда же. И вяжем все одинаково, только следим, чтобы у нас было одинаковое количество петель. И вот у меня последняя петелька. И здесь, чтобы сделать также вот такую ступеньку, как мы сделали тут, мы, когда будем ревязать второй ряд обратным ходом, мы сделаем здесь просто 2 в первые столбики. Мы сделаем 2 соединительных столбика. Делаем просто 2 соединительных столбика. И у нас будет точно такой же край, как и там. А далее это был первый час, и вяжем второй ряд. Просто провязываем наши набранные столбики по горловине. Да, мы провязали с вами, смотрите, 2 столбика, 2 ряда, первый, второй. Теперь третий, четвертый, пятый, шестой вяжем так же, как и с этой стороны вязали, без изменения. Одинаковое количество петель, без убавлений. Давайте вяжем самостоятельно. Вот, провязали 6 рядов. И сейчас 7-8 ряд, это у нас убавки, так как и были на вот этой вот полочке, да. Все у нас одинаково. Делаем точно так же. Заводим, вытягиваем ниточку
еще раз ниточку, убавка. И далее просто вяжем наши столбики без накида. В конце оставляя 2 последних столбика для убавки. И сейчас будет последний ряд. Делаем убавку. Вяжем наши столбики. Мы закончили и эту половинку воротничка. Вот у нас 2 одинаковые половинки. Такой вот получается воротничок. Вот видите, вот эти ниточки надо запрятать и сделать обвязку. Давайте сейчас сначала запрячем ниточки, чтобы они нам не мешали. Так выглядит уже у нас воротничок. И нам осталось сделать обвязку здесь, вот соединить вместе, чтобы он был. Ну, это мы делаем, присоединимся, делаем обвязку по лицевой стороне. Так. И сейчас аккуратненько по краешку будем делать такую вот обвязку. Смотрите, то есть берем аккуратно, идем по краешку, подхватываем край петелек и делаем как соединительные. Видите, петельки. Слишком от края не уходим, потому что нам надо именно краешек, чтобы так выглядел красиво. Чтобы вот эта цепочка получалась именно по краюшку, по самому краю. Вот, посмотрите, какая получается обвязочка по краешку. Видите, вот так вот. Вот. Сейчас мы перейдем на эту сторону воротничка. Точно так же будем аккуратненько, потихонечку проходить с этой стороны. Вот, смотрите, вот так вот у нас теперь воротничок обвязан. Такие вот красивые у него 2 половинки получилось. Все. Сейчас надо позаправлять все ниточки, позавязывать, чтобы их не было, пришить пуговички. Давайте. Пуговички я пришиваю
всегда этими же ниточками, которого платье связано, только вот я вот так вот их разделяю, потому что если брать обычно нитку в том ее положении, в котором она находится, она будет слишком толстая. Поэтому я ее разделяю пополам и уже потом пришиваю пуговичку. Вот где у нас тут. Вот такое у нас получается платьишко. Застежечки, пуговички уже на месте. Я показала, как пуговички я пришиваю. Я делаю их как бы на ножке, чтобы можно было, видите, они как такие вот, как на ножечке получаются, потому что есть толщина петельки, и так удобнее будет застегивать, и красивее будет выглядеть. Вот так вот. Вот такой. Вот у нас получилось такое платье. Смотрите, в полной красе. Уже все здесь сделано. Вот наши фонарики ажурные, юбочка с ажурной вставкой, воротничок, пуговички я пришила. В принципе, платье уже закончено. Оно самодостаточно выглядит. Ну, я люблю еще чем-то украсить. Если вы хотите вместе со мной украсить это платье и связать со мной дополнительный, как бы сказать, аксессуар для этого платья, дополнительное украшение вот такого плана, которое я хочу прицепить вот сюда к платьишку, то давайте пойдем со мной. Кто не хочет, ничего страшного, вы можете оставить это платье, оно само по себе красивое. Значит, давайте, кто со мной, будем вязать сейчас вот этот цветочек. Так, что нам для этого понадобится? Для этого нам понадобятся тоненькие нитки, потому что такой цветочек из толстых будет слишком громоздкий и на платье не поместится. Поэтому надо брать более тоненькие ниточки, чтобы получился изящный цветочек. Я беру вот такие вот нитки. Смотрите, это у нас Yarnat Violet. Но это все, а это Мадам Трикоте Макси. Но смотрите, можно взять ирис. Это все ниточки типа ириса. Они все там плюс-минус толщина отличается, но не намного. Просто я люблю салфетки вязать. У меня этих ниток разных много и разная палитра. И вот я пробовала различные нитки. В принципе, они все похожие друг на друга. Поэтому, если у вас есть какой-то тоненький мерсеризированный хлопок, то можете брать и не бояться, что у вас не получится. Все получится. Главное, чтобы ниточки были потоньше. Так, с чего мы начинаем? Здесь у нас идет все так же наше любимое кольцо амигуруми. И мы в это кольцо амигуруми сейчас должны провязать 12 столбиков с накидом. Ну, это мы делаем, как всегда. Первые набираем, значит, 3 воздушные петельки. Раз, два, три.
Это у нас имитация первого столбика с одним накидом. И далее вяжем еще 11. Будем считать, что это у нас уже 2. 3. 12. Да, я же еще не сказала. Крючок 1,25. Ну и все из той же самой серии, что у меня всегда. Так, теперь мы точно так же, как всегда, мы затягиваем наше колечко амигуруми. Здесь мы тоже его затягиваем и замыкаем наши вот эти вот все столбики. Тут у нас было 3 воздушные петельки. Вот в третью воздушную петельку мы замыкаем. Так, вот. Серединка у нас уже с вами есть. Это потом затянем, уберем. Что делаем дальше? Теперь мы вот тут у нас уже есть. Берем 3 воздушные петли. 1, 2, 3. И через столбик, вот у нас есть, через столбик в следующий делаем столбик без накида. Снова 3 воздушные петли. И через столбик без накида. Это мы делаем по кругу. 1, 2, 3. Через столбик без накида. Так, вот мы связали второй ряд. У нас появились вот такие вот воздушные арки. Их у нас должно быть 6 штучек. Вот это мы с вами провязали вот эту вот серединочку. Вяжем далее. У нас есть арки. Вот они. И вот в эти арки мы сейчас будем провязывать лепесточки. Так, смотрите, что мы делаем. Мы вот в эту арку, которая ближняя, делаем столбик без накида, провязываем, делаем воздушную петлю. Это у нас как бы начало, вход на вот эту арку. И потом делаем столбик с накидом, воздушная петля, еще раз столбик с накидом, воздушная петля, еще раз столбик с накидом, воздушная петля и еще 4 столбик с накидом, воздушная петля и сюда же столбик без накида. То есть смотрите, у нас получается вот такой вот лепесток. То есть мы в арку подсоединяемся столбиком без накида, делаем воздушную петлю и провязываем 4 столбика с одним накидом и между ними по одной воздушной петельке. И заканчиваем тоже столбиком без накида. Давайте еще раз я вам покажу. Вот у нас следующая арка. Мы в нее идем столбик, делаем столбик без накида, воздушная петелька, делаем 4 столбика с накидом. Вот 1, петелька, 2 и петелька, 3, 4, завершаем тоже петелькой
И здесь столбик без накида. То есть мы замкнули лепесток вот сюда в арку. Вот у нас уже 2 лепестка. Вяжем так по кругу. Делаем соединительную. И все. Значит, смотрите. Первый цветочек у нас с вами уже готов. Вот такие вот у нас получились лепестки. Теперь мы берем, ну, желательно сразу закрепить ниточки вот эти вот, чтобы они не телепались и не мешали. То есть мы берем иголочку. И прячем вот эти вот кончики, они нам будут мешать. Да и в конце потом тогда будет меньше работы. Так, теперь у нас идет переход цвета. У нас делать будем второй ряд лепестков. Они у нас будут красные. Сейчас будем подсоединяться. Здесь подсоединение идет. Вот у нас лепесток верхний, и вот внизу есть столбик без накида. То есть посередине первого лепестка, вот здесь вот мы делаем подсоединение. Вот, подсоединились. И теперь вяжем арки из 4 воздушных петель. То есть вяжем 4 воздушные петельки. Раз, два, три. Смотрим и подсоединяемся вот так сюда, в серединку, под лепестком. Теперь смотрим сюда, вот тут вот, видите, вот именно вот сюда мы подсоединяемся, вот здесь вот захватываем. Так вот берем, заходим, хватаемся за петельки и подсоединяемся. Раз, два, три, 4. Пришли к следующему. Вот так вот берем, подсоединились и здесь замыкаем наш круг. Вот у нас здесь с обратной стороны получились вот такие вот арки, да, состоящие из 4 воздушных петель. И в эти арки мы сейчас будем вязать тоже лепестки, только они у нас теперь будут красные, и они будут немножечко другие. Начинаем с того же самого. Столбик без накида в арку. Точно так же воздушная петля. И теперь мы в эту арку делаем столбики с одним накидом 6 раз, 6 столбиков. Промежуток между ними будет одна воздушная петелька. То есть смотрите, вот делаем точно так же. Воздушная петля, это раз, два, и столбик без накида в эту же арку. Вот у нас получился вот такой вот лепесток. Вот эту ниточку я обрежу, потому что я ее ввязала. Вот лепесток. И благодаря тому, что мы
цеплялись именно посередине этого лепестка, у нас, видите, как получается красный лепесток? Он выглядывает между двумя беленькими. Теперь продолжаем по кругу. Все то же самое. Столбик без накида, воздушная петля и 6 столбиков с накидом, между которыми по одной воздушной петле. Раз. Шесть, воздушная петля и столбик без накида в эту же арку. Смотрите, у нас уже 2 лепестка. И давайте вяжем так по кругу. Так. Вот, смотрите, тут, расправим. Вот у нас получается уже вот такой цветочек. Сейчас тоже заправлю эту ниточку. Смотрите, что у нас уже есть. Уже такой у нас цветочек есть. Теперь опять мы переходим на белую нить. Переворачиваем. Сейчас я сделаю петельку. Так. И смотрите, где мы будем подсоединяться. Вот у нас лепестки подсоединения. И мы теперь прямо вот к ним, вот к этим вот лепесточкам будем делать подсоединение. И нам надо сделать 6 арок, на основе которых будет последний ряд лепестков. Вот. Подсоединились. Смотрите, что мы теперь делаем. 6 воздушных петель. Раз, два, три, 4, 5, 6. И подсоединяемся к следующим лепесточкам столбиком без накида. Раз, два, три, 4, 5, 6. И вот подсоединяемся к следующей паре. И замыкаем. Смотрите, что мы сделали. Мы теперь сзади сделали 6 арок последнего слоя лепестков. Вот. Сейчас мы здесь будем вывязывать вот эти вот последние лепесточки. Так, как мы это будем делать? Смотрите. Здесь остались те же самые принципы. То есть мы начинаем, заходим столбиком без накида и заканчиваем лепесток в этой же арке тоже столбиком без накида. Начинаем. Столбик без накида. Это мы зашли в арку. Теперь полустолбик с накидом. Вот так вот. Полустолбик. 1. Вот. Теперь делаем 4 столбика с одним накидом. Раз. 2. 3. И 4. Между ними нет уже никаких воздушных петелек. Просто 4 столбика с одним накидом. Далее делаем пико.
из 3 воздушных петель. 1, 2, 3. И в первую петельку мы делаем соединительный. Так вот. А теперь продолжаем дальше в этом же лепестке. То же самое, только обратным ходом. 4 столбика с накидом. Раз. 2. 3. 4. Теперь полустолбик с накидом. И просто столбик без накида. Это мы закончили первый лепесток последнего ряда. Вот эту вот я обвязала и могу удалить, чтобы она не телепалась. Так, давайте я вам еще раз покажу, чтобы было понятно. Вот мы этот связали, находим следующую арку, и мы в нее заходим столбиком без накида, потом полустолбик с накидом, потом 4 столбика с одним накидом. Раз, 2, 3, 4. Теперь будем делать пико. 1, 2, 3 воздушные петли. И в первую петельку этих 3 воздушных делаем соединительный. Далее все точно так же делаем накид. 1, 2, 3, 4, полустолбик и столбик без накида. Вот получаются такие вот замечательные, красивые лепесточки. Вяжем дальше. Вот у нас есть такие цветочки. Можно украсить все что угодно. Вот, значит, смотрите, пришить можно. Можно пуговичку в центр пришить, можно бусинки, можно ничего не пришивать, самодостаточно. Можно сделать как поясок и здесь пропустить белую такую вот тесемочку и сделать. То есть это уже на ваше усмотрение. Вот такое вот у нас платье. Такие вот мы сделали ему украшения. Что я могу сказать? Мы с вами закончили большую работу по вязанию платья. Надеюсь, вам это платье понравилось. Оно с воротничком. Это платье. Я обещала этот воротничок показать, как он вяжется. И все. Надеюсь, у вас все получилось. Спасибо, что смотрели мастер-класс. Особое спасибо тем, кто связал вместе со мной это платьишко. Вот, на этом мастер-класс окончен. Желаю всем здоровья и удачи. До новых встреч и пока-пока.